Сегодня приготовила петушка с картошкой. Поперчила, добавила соли, хмеля сунели и ломтиками, кусочками петушка порезала, поломала и потушила. Курам картошки сварила с очистками. И стоит у меня на теплой кастрюлечке, на сотейнике, цельнозерновое тесто. Хочу сделать булочки. Булочки хочу сделать простенькие. Цельнозерновая мука, 2 яйца, молоко, дрожжи, соль, ванилин. Сейчас они у меня подойдут, потом я их буду кружочками маленькими, колобочками делать и на противень, и в духовку. Вместо сахара, опять же, та же стевия моя. Это ведро с мешанкой и зеленый лук из морозилки на вечернее окормление кур. На новогодние праздники приезжали родственники. Отдала я им, что было яйца. И вот за несколько дней от своих 14 кур набрала вот здесь у меня яйца. И в этом ящике яйца. Вот столько много. Надо будет мне, наверное, убирать пару кур. Потому что яйца быстро копятся. Вот с утра уже столько яиц. Вчера было 12, ну и сегодня будет 11, 12. Не успеваем мы съедать. Продавать я никуда не хожу. Здесь по соседям не надо, а куда-то я не делаю объявления. А потому что курятник маленький, 2 курочки уберу, им будет посвободнее, и нам будет с яйцами легче справиться. Вот еще должны родственники приехать, еще отдам яйца. На улице полградуса мороза всего лишь. Вчера муж за хлебом ходил, вот таких мандаринов. А это наши груши и яблоки. Ящик их осталось. Уже и есть их не хочется. Отключила я, вон, розетка пустая, вот этот холодильник. Потому что и так в террасе холодно, и чего он будет крутиться. А морозилку по другой холодильник, значит, я сунула, и в морозильную камеру, что там было. Вот столько у меня осталось капусты. Лук здесь хранится. Лук надо потихоньку скармливать курам. Я его не в жареном, не в вареном виде не переношу. Мужу изредка, он язвенник у меня. Сырой лук я еще иногда съем. Хорошо хранится на холоде. И надо потихонечку, наверное, его давать курам. Подложила платок, чтобы не закрывалось. Вот так маленькая щель остается. И нормально. А морозилки, ящики морозильные, пустые. Нет, они не пустые, там сало. Но сало соленое, ему ничего не будет. Здесь у нас сахар стоит. Вот сюда все переложила. Тут, можно сказать, не очень все забито. Нормально. Рыбы много не ловится. Ложить некого. Поэтому пусть холодильник отдохнет. У меня вот кур еще тут немерено осталось. Это.
Это котовьи шейки. А это что, мы свинью покупали, поросенка, мясо и говядину покупали. Ну, это еще вот на суп судачьи бошки. Сварим суп. А внизу в 2 ящиках зелень курам. Я ее тоже не хочу есть. Помидоры. А здесь малина, яблоки, тоже помидоры, ягоды какие-то. Вот. Вся наша заготовка. Проснулся. Пойдем гулять. Пойдем. Линяет, шерсть на коврике наматывается, потом все мокрой рукой собираю. Пойдем, Чубайс. Ой, ой. Что такое? Носик не дышит. Чубайсик. Вышел погулять, да? Кто там? Кого ты там видишь? Насыпала пшеницы. Сверху лук. Пойду курам. Еще разочек дам. Снежку немножко подсыпала. Но он с дождем идет, похоже. Насыпала я им опилок с известью пушонкой в курятник. Ну-ка, пустите. Уходите. Уходите, дайте наступить. Хоть где-нибудь дайте наступить. Ну-ка. Ну-ка. Вот как я им посыпала. И сразу подсохло все. И опилки, и известь. Все впитали. Яйца опять лежат. Так, сейчас я им разложу. Я им не отдала много. Так, девчонки, дайте пройти. Дайте. Дайте пройти. Дайте пройти. Так, капусту всю съели в загончике. Ну, можно сказать, почти. Калины, рябины я им бросала. Так, ну что, вас загнать или пока нет? Давайте я вас пока, наверное, не буду загонять. Поешьте пока, потом загоню. 3 яйца. Пойду домой отнесу. А этот корм уже на завтра будет. Добавлю потом. Ну давайте, клюйте, клюйте, клюйте. Сейчас у нас на градуснике 0. Немножко погуляйте. Десять, 11 сегодня яиц. Вот такие получились булочки из цельнозерновой муки. Такие они рыхлые, потому что на дрожжах. Но муж, наверное, такие есть не будет. Он не любит, если я добавляю отруби. Цельнозерновая, это же с отрубями. Он любит из чисто белой. И вот я ему замесила на кефире тесто. Немножечко пусть постоит. На белой муке. И фарш достала, отколупнула, погрела в микроволновке. Добавила лука. Мелко нарезала, он хоть с луком не особенно ест, но я немножко добавила. Вот, посолила, добавила, да ничего не добавила, только посолила. И сделаю пирожки мясные, с мясом. Хватит, наверное, тут на это тесто. Что не хватит, с яблоками спеку.
Итого у меня получилось из белой муки 5 с мясом пирожков. Остальные с яблоками. Я вот здесь вот разорвала один пирожок. Вот такие яблочки здесь. Я их сначала в микроволновке немножко сделала помягче их. Вот такие пироги. А эти из цельнозерновой я уже показывала.